Я к этому вообще всегда очень плохо относился, неважно это Украина или какая-то другая страна. Тем более, если брать нашу страну, в которой сколько это у нас 50 миллионов населения, вот. или меньше, пусть, пусть даже 40 процентов населения, но как в... из них сколько детей или там взрослых, да, как из этих 40 миллионов нельзя найти 20 человек, вот. или воспитать их или сделать из них хороших футболистов, чтобы ими гордиться вот, то зачем? Ну так можно вообще взять пол, пол Донецка, э, дать им украинские паспорта. Или пригласить еще там бразильцев, японцев или еще кого-то. Пусть они играют за нас с украинскими паспортами, будут играть у нас какие-то мулаты, брюнеты. То есть я не вижу смысла. Если это сборная Бразилии, там должны играть бразильцы. Если это сборная Украины, там должны играть украинцы. У нас всегда большую часть времени, да, скажем так, у нас была все время хорошая сборная. Да, мы особо не добивались каких-то больших успехов. Но когда было еще советское время, сборная СССР 90% игроков были со сборной ну, с Украины. То же самое, когда я играл за сборную Украины у нас тоже не было э, вообще вопроса о том, чтобы -то, кому-то дать паспорт украинский. У нас был первый, это уже под конец, это Марко Девич, которому дали, потому что он играл там очень, сколько, он, ну, больше, не знаю, 10 лет или не знаю, сколько он играл на Украине. И тот раз вот, да, и тот тоже. Поэтому я к этому отношусь очень так. Если, если Сборная Исландии этого не делает и добивается результата. И сборная Ирландии ⁇ это почему страна, в которой больше 40 миллионов населения, должны это делать. Это, это стыдно.